Добрый день, дорогие мои. Я очень благодарю тех, кто посочувствовал отцу Ионикию и мне, посмотрев фильм по России-24 и скидываете ссылки мне, чтобы я тоже его посмотрел. Я смотреть его не буду, потому что я знаю, кто его сделал. Автор фильма или корреспондент, которая его сняла, это Саша Бублик, и мы с ней уже сталкивались. Саша Бублик точно так же была у меня здесь в доме, я вам рассказывал, что корреспондент очень обманула. Была очень ласковая, пила с нами чай и кушала обед, разговаривала о том, что приехала помочь мне и рассказать правду о том, что происходит в нашей епархии, поругивая при этом епархию, патриарха и всех, кто гонит, как говорится, хороших людей. Ну, вот я не знаю, вот вы по поводу этого, сегодня епископа почему-то хочу назвать, этот, святейший самый у нас, патриарх. Ну, а вас не смущает, что он тоже при дальних часах, да, расстановится? Я к нему служу, Меня многое в нем смущает, но и есть некое такое понятие все равно церковное, каноническое, что я не должен этого осуждать. Вот. Ну просто не осуждать, вот. Я просто смотрю на вот этих бабушек, которые... Саш, то, что я знаю про него, я представляю. Это вообще бы тебе немыслимо слышать. Недавно новая газета выпустила в интернете статью к 22-летию восстановления, видимо, храма. Ну, какой-то вот праздник был у храма Христа Спасителя. Они сделали статью. Там прям, и я давно это знала. Про вот эти все подземные парковки, про магазины мусульманские под храмом Христа Спасителя, про голых девочек, про вот это все, там в статье, про бюджет. Ну, и ладно, там это все, да, это типа арендованные площади. Ну, как бы типа храм не имеет к этому, ну, сдали в аренду, мы же не виноваты, что там то-то. Ну, как бы хорошо, окей, можно это глаза закрыть. Ну, допустим. И то странно очень. Второе, про бюджетные деньги, какие там осваиваются, ну, какие-то бешеные бюджетные деньги храм Христа Спасителя осваивают. Я просто на все это смотрю, я вот... А на что ты другое смотришь, и тебя это не шокирует? На строительство дорог, шокирует так же, на культуру. У нас же самая коррупционная культура, да, где там хотя бы понятно, откат 90%. А здесь, когда мне втирают... вот это самый противный. Да, вот это, отдай последнюю копейку, там или не то, а при этом, что они делают, вот это, святые, да. еще и Те, кто дороги строят, они мне не втирают ничего. Да. Нет, это да. Это я с этим согласен. Ну, я вот не то, что согласен, я это тоже все и говорю свободно, и пишу свободно, и разговариваю. Я не знаю, почему меня не убили. Это для меня загадка. Потому что то, что говорил отец Павел Эдельгейм против того, что я говорю, оно, грубо говоря, такая мелочь. Потому что я уже, почти все сказал. Конечно, я больше знаю. Но такое впечатление, что вот кто-то все-таки оберегает меня. Надеюсь, что Господь, но какая-то, по-моему, еще и другая сила. А так, я бы мог тебе много рассказать, но ты для меня ценный как человек, который ищет веру. И я надеюсь, что ты вот это все увидев и вот услышав, все-таки ее не потеряешь. Вот у меня поэтому, да, много вопросов. Я давно знаю о том, как и вообще скептически отношусь к РПЦ, я имею в виду не к вере, не к самой церкви, а именно вот когда я вижу эти Мерседесы, и когда я захожу в храм, и мне говорят вот совершенно другое. Там, я телевизор не смотрю, но когда я включаю телевизор и вижу вот это на телеканале, да и на нашем телеканале тоже, вот этот час с патриархом, и вот он вот это вот вещает, там вот эти семейные ценности, там посмотри, отдай последнее, там помоги тому-то, это я все понимаю. Но потом, когда я читаю статью новой вот этой газеты, про вот это все, и знаю на самом деле, я еще, будучи работая на НТВ, программа «Максимум» еще около 10 назад, все это снимали, не я лично, мои коллеги снимали, они носят, простите,
проститутками, там как-то не приезжает. Ну, меня вот это вот и вообще просто я не могу. То есть такой диссонанс, что я не понимаю, как так. Я прекрасно понимаю, что когда я захожу, Бог, он там ну, совсем другой, и не обязательно. Я иногда думаю, вот, ну, честно говоря, вот я встречался с генералом, есть такой, он курировал наше ведомство 28 лет. В общем, он всех ставил, он все знает, он все это. Вот. Я иногда списываю на то, что, например, а так требует государство от него. А куда он пойдет, вот этот патриарх, если он сейчас скажет правду? Я думаю, если честно, я не знаю, мне кажется, они даже не верят. И я тоже уверен, что они не верят. Это чисто просто бизнес. Конечно, да. И мне их от этого в определенной степени жалко. То есть это я вот, например, мне один дом сожгли, этот у нас второй дом, вот тот такой же был. Но мне терять-то вот кроме этого дома нечего. А у них вот, а там еще и родственники подвязаны, а там или это. Гнобить могут очень серьезно, ты говоришь, не повредит их. А не представляешь, как это действительно и на тех, кто со мной знакомится, и на моих родственников это влияет. Гнобят и реально следят за тем, чтобы... Ну, да. Да, еще вам, знаете, что тяжелее? Если раньше, например, вы там, читали там, где-то, да, там эти службу отработали, отслужили и ушли, да, и обратной связи, обратная связь, в основном, когда подходила, наоборот, который хороший, да, там, батюшка, спасибо, так. А сейчас там в интернете, что хочешь напишешь, также мой сюжет выйдет какой-нибудь, и это плюс, и это А вот гляди, у меня А как раз потом такая вот... на телевидении появился этот фильм, где меня склоняли по полной программе. И Саша писала, я все, что могла, сделала, я постаралась вас всячески выгородить, но вот руководство решило так. Поэтому давайте не будем и на Сашу сваливать. Она, во-первых, не основной корреспондент России-24. Ее приглашают туда сделать какие-то фильмы. Ну и теперь мы видим, что это вот фильмы такие заказные. Один раз получилось у епархии про меня что-то сделать. Здесь заказали и сделали очередной. Вот, к сожалению моему, Саша вот попадает таким образом в список, который называют журналюги, вот, или еще есть у них такой список, можно это назвать сливные бачки, вот в список заказных журналистов, которые могут все, что хочешь и про кого хочешь снять, потому что им хочется кушать. Она, по-моему, сама из Белоруссии, насколько вот она рассказывала, что, не могу сказать. Но вы, самое главное, не переживайте ни за меня, ни тем более за отца Иоанна Никия. Мы-то, в общем-то, не первый год все это терпим, и поэтому для нас это уже никакая не новость, и ничего в этом. Я вообще что-то стал часто мелькать на центральном телевидении, по-моему, больше губернатора уже попадаю в кадр или в какой-то комментарий, и мне это достаточно забавно. Я живу чуть ли не в самом дальнем, нет, по районам-то я в самом дальнем районе от Иваново живу в неких таких пистяках, которые, когда показывают погоду в Ивановской области, даже в список не вставляют. Нету пистяков. Вот. Когда я приезжал раньше в Иваново, значит, и меня спрашивали, а где ты? В том числе священники в епархии, и я отвечал в пистяках, то часто первый вопрос сразу был, а что, там еще люди живут? Ну и много склоняют пистяки и пустяки, и другим словом, но тем не менее, очень странно, пистяки стали популярны. Ну ладно, в общем, речь-то, конечно, не об этом.
речь о том, что и действительно правы те, кто говорит, что а что они делают, заказывая такие фильмы, епархии. Ведь это у людей таким образом и вера отпадает, и к неприязни к епархии, к патриархии начинает выражаться. Ну вот так, это действительно так. То есть получается, все, что они такого делают, оно оборачивается против, прежде всего, церкви. Поскольку, ну, если вы такие вот недостатки увидели, а чего вы их не видели 40 лет, эти недостатки? Ведь сюда приезжали служить, сюда приезжали комиссиями, в прошлом году 50 священников, сюда приезжал служить митрополит, епископ этой епархии. Все служили. Они что тогда-то не приехали, не сказали: ты нарушитель, мы с тобой служить не будем. И служили, радовались, трапезничали, вот, и все остальное. А теперь вдруг вот такое. Ну, вот такое. Вот вдруг такой настал, может быть, и потому что поездили и увидели, какие тут возможности, в том числе, еще раз, я считаю, я полагаю, что это операции по изъятию ценностей иконы этого храма, и это либо уже совершилось, потому что люди говорят, что да, вывезли оттуда иконы, и я склонен верить, что это так, либо это совершится. И поскольку вся говорит пока история того, что с храмом происходит, что имущество, иконы храмов собирают, увозят куда-то и так далее, и как их дальше учитывают и где они сохраняются, никто не знает. И когда они вернутся в те храмы, в которые якобы изъяты для хранения куда-то, или еще, и что вернется? Потому что вернуться могут подделки, вернуться может все, что хочешь, и поэтому здесь, в общем-то, я полагаю, что сделали они для себя важную, как говорится, акцию, и которую достаточно принесет. Да и вообще уже вот это вам только кажется, что такая их нечестная популярность, и честная популярность Чихачева на них не работает. А на самом деле она действительно серьезно, в том числе и в этом вопросе, работает. Вы просто осознайте, что такое торговля антиквариатом или вот такими хитростями. И она, ведь все сейчас, даже специалисты говорят, она наполнена подделками на 50%, там уже даже большие картины и все остальное являются подделками, в музеях висят. Но в иконной среде здесь вообще никто не может никогда понять, где тут настоящее, где тут подделка, потому что взять старую икону и покрыть ее тем же способом, как раньше писали, в общем-то, и состарить ее, в общем-то, больших трудностей, как я понимаю, не представляет. Но осознайте еще и следующее, что весь этот скандал вокруг Чихачева в конечном итоге делает эти иконы в несколько раз дороже. То есть она вот сейчас на черном рынке там интернета или каком-то начнет появляться, или ходить по каким-то рукам какая-то икона, и только название ее, что она из Чихачева, увеличит ее ценность в несколько раз. Вот, потому что человек раз пойдет сразу, где там Чихачева, а что там? О, намоленная икона. У нас есть еще и такое хождение. Вы посмотрите на картинки, значит, наших артистов, наших людей. Как у всех в домах развешаны иконы, у всех эти иконы дорогие и якобы особые. А как они там взялись? И что это за иконы? И вы придете, и вам все расскажут, вот это оттуда, мне привезли. Но это не значит, что она на самом деле оттуда.
просто рынок умеет работать. И сейчас вот показала нам Валентина маленькие бумажные иконки, немножечко выгоревшие и немножечко замасленные. Она говорит, что иконы мироточат. У нее, да, мироточили. Но завтра возьмут такие же иконы, подержат их на солнце и обольют их маслом, и будут продавать как мироточащие из Чихачева. И цена такой иконки увеличится в 100 раз. Я вас уверяю. Я встречал просто такое, как мне один священник, я проголосовал на дороге. Ой, хочешь мироточивые иконы, я тебе продам, я сейчас вот это, вот у меня есть. Такой, значит, активный. Я говорю, ну покажи, чего бы нет. И он начал доставать, и неожиданно для меня я увидал, что у него целая коробка вот этих, как упакованы вот таких бумажных иконок. Они все у него масляные, и, значит, все одинаковые. Я говорю, слушай, а как, у тебя что, прямо коробка мироточила? Вот ты понимаешь, одну поставил, а все остальные от нее... В общем, я понимаю, что рынок большой, цены большие. Операции, которые продолжаются и задействованы правоохранительные органы, как я полагаю, нацелена на этот большой рынок, потому что ходить в епархии люди совсем перестали в Ивановской митрополии. Доходов никаких нет, поэтому я боюсь, что все-таки все произойдет, что они задумали. Или, по крайней мере, копии будут сделаны. Они же наснимали, нафотографировали, мы с вами видели, как это. И чихачевские иконы пойдут на Сотбис, как я думаю. Так что, дорогие мои, не отчаивайтесь, не печальтесь, не жалейте особенно нас. Нет, молиться надо, конечно, чтобы Господь укреплял. Это всегда очень полезно. Но, тем не менее, нам это уже привычно. Нам привычно. Вот, так что, надеюсь, и вы привыкнете, что всех, кто гонят, сейчас можно сразу... Ну ладно, все, не будем. Здоровья всем, радости. Аминь.